Я вижу пастора Лерри и Джеки здесь, которые проповедовали нам в четверг и воскресенье. Встаньте, давайте поприветствуем их. Рады вас видеть. Они утром проповедовали в какой-то церкви, а во второе служение решили побыть с нами сегодня. Вот у нас же 34, кто не знает, 35 или 38 богослужений у нас происходит каждое воскресенье в Киеве, только по Посольство Божие. В 30 залах. И 30 залах мы проводим служение. Разве это не чудесно? Что везде, в каждом районе, мы даже не знаем друг друга. Когда мы даже собираемся раз в месяц, и то не узнаем друг друга. Но также у нас, и откуда еще, из Голландии люди. Встаньте, пожалуйста, давайте поприветствуем голландцев наших. Рады вас видеть. И еще откуда у нас? Из далеких зарубежья сейчас спрашиваем, кто еще к нам, откуда? Все, только Америка и Голландия, да? А? Откуда? Бельгия. Америка. Очень приятно. Будьте благословенны. Рады вас видеть. Окей. Добрый день, церковь. Меня давно не было. Но я вас постоянно предупреждаю, что пастор Sunday будет реже и реже. Так что если вы еще не поняли, что это я церковь, это не только моя церковь, это я церковь. И на меня держится церковь, не на пастора. Я церковь. Я церковь. Я иду на встречу с Богом. И те люди, которые не имеют это откровение, вряд ли вы вообще попадете на небо. Потому что мы не идем на пастора, мы идем к Богу. Правильно говорю или нет? Мы идем на встречу с Богом. Поэтому не важно, пастор есть или пастора нет, мы идем на встречу с Богом. Это я церковь. Давайте мы все скажем, это я церковь. Я это церковь. Так что я всегда есть. Несмотря на то, что пастор есть или пастора нет. В четверг, через воскресенье на помазание я буду давать вам отчет о нашем визите пастора Софии в Индонезии и о моем визите в Израиль. Да. Конечно, мы были встречи с премьер-министром Израиля Ариэлем Шароном, а также бывшим премьер-министром Веньямином Нетаньяху. И очень плодотворный был визит и очень успешное посещение и вообще все класс. Очень здорово, как хорошие отношения у нас зародилось. И очень хорошо что-то тоже предусматривается для Украины в результате этой встречи. И так что я вам дам полный отчет через воскресенье на помазание. Так что если вы будете, мы будем посвящать этот день именно этому событию. Есть у нас люди, которые первый раз сегодня, которые, может быть, бы хотели бы познакомиться с Иисусом поближе, бы хотели познакомиться с Ним как своим личным Господом и Спасителем. Я прошу вас, помашите, пожалуйста, вашей рукой, если вы первый раз у нас. Рады вас видеть, рады вас видеть, рады вас видеть. Где руки еще? Я не вижу ваши руки. Приходил в церковь с Библиями. Где остальные Библии? Поднимите свои Библии, скажите, это моя Библия. Это Слово Божие, которое утверждено на небесах, которое перепроверено огнем, семижды, огненным Божьим огнем, проверено каждое слово. Поэтому я могу верить в это слово. Потому что каждое слово утверждено на небесах. И Господь блюстит за своим словом, чтобы исполнить его в жизни всякого верующего. Поэтому я верю в это слово, что это Слово Божие, и что все, что говорится в нем, относится ко мне и исполнится в моей жизни. Во имя Иисуса Христа.
остальные, которые не принесли сегодня Библии, знаете, что в следующий раз вам надо с Библией ходить в церковь. Аминь. Значит, Матфея 7:12. Все мы считаем. 1, 2, 3. Итак, во всем. Скажите во всем. Не слышу. Не слышу. Не слышу. Вы можете себя в это поверить, что во всем надо вот так поступать, не только в церкви. Вот надо так поступать, не только дома, в семье. Как ты хочешь, чтобы с тобой поступали, надо вот так поступать со всеми людьми. Причем и на работе. Ты говоришь, это такие противный народ. Такие люди там сидят, они такие делают, они вот он такой, он такой. Это не имеет значения. Что касается тебе, то, как ты хочешь, чтобы поступали с тобой, так и поступай с другими людьми. Кто бы он ни был. Он злой, но я хочу, чтобы со мной поступали хорошо, поэтому я поступаю хорошо. Я хочу, чтобы меня уважали, поэтому я уважаю других. Я хочу, чтобы меня любили, поэтому я люблю других. Причем во всем. Представьте себе, что такое во всем. Это серьезно. Во всем. Так что давайте еще раз прочтем этот 12 стих. 1, 2, 3. Итак, во всем, это сначала, во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, так поступайте и вы с ними. В этом есть смысл вся Евангелия. В этом есть вся смысл Библии, пророки, все, что мы делаем, в этом есть вся смысл. Любовь. Но любовь не просто в слова. Есть некоторые, которые любят говорить о любви, проповедовать о любви, говорить о любви. А Бог хочет, чтобы мы не просто говорили о любви, а чтобы мы поступали по любви. Ключевое слово следующее здесь, это слово поступать. Так вы хотите, чтобы с вами поступали люди, так вы должны начинать поступать с ними действия. Итак, я хочу, чтобы вы написали какую-то фразу. То, что вы сделаете другому человеку, то Бог убедится, что кто-то сделает вам. Или как это лучше говорить. Эта фраза понятна вам? То, что вы делаете кому-то, Бог убедится в том. Бог обязательно убедится в том, что вот это же вам кто-то тоже сделает. Нет. То, что я говорю, так и поняли, так и пишите. То, как вы поступаете и то, что вы делаете другим, Бог убедится, Бог заставит, если хотите, других делать то же самое с вами. Теперь уже понятно, да, стало? То, что вы делаете другим, если вы делаете, допустим, добро людям везде, Бог убедится, Бог заставит других, каких-то других людей, Бог поведет, Бог принудит других каких-то людей также с вами поступать. А если наоборот вы делаете зло другому, обманываете других, крадете у других, предаете другого, то Бог найдет способ, чтобы обязательно кто-то вот так же, именно таким же образом с вами поступал. Да?
To jest, no, ze što ime завжди так, как вы хотите, чтобы с вами поступали люди, так вы и должны поступать с другими. Это значит, это есть причина. Потому что если ты хочешь, чтобы так с тобой поступали, поступай. Почему? Потому что если ты так будешь поступать, именно то, что ты будешь делать другому, другие сделают тебе. Но если ты хочешь, чтобы с тобой так поступали, а ты так не поступаешь, значит, то, как ты поступаешь, обязательно другие будут поступать в отношении тебя. Почему? Вот из-за того, что это закон существует, что ты всегда получишь, и сделают, люди всегда будут к тебе относиться, и люди всегда тебя будут делать именно то, как ты поступаешь к другим. Поэтому Бог советует нам. Бог это знает, что есть такой закон. Что то, что ты делаешь другим, то, что ты носишь другим, то, как ты поступаешь к другим, Бог, закон мира, закон природы, так, Бог так построил природу, так, Бог так сотворил мир, Бог так устроил все, что то, что ты делаешь другим, Бог обязательно так уже построил, что все работает так, что обязательно кто-то обязательно вот так с тобой поступит. Вот из-за того, что Бог это знает, что это закон такой, поэтому Бог нам советует, как верующие. И Бог нам подсказывает, чтобы мы не нарвались на неприятности постоянные. И Бог, ну, поэтому Он дает нам Его Слово, чтобы мы поняли, что, слушай, не надо так поступать, как ты не желал бы, чтобы к тебе поступали. Поэтому я тебя предупреждаю заранее, что вот, как если ты хочешь, чтобы к тебе относились хорошо, вот, слушай, только так и ты поступай. Потому что ты будешь получать всегда только то, как ты поступаешь с другими. Человеку, кого рак груди сейчас, положите руку на себя, именем Иисуса мы запрещаем этого духа рака, мы аннулируем эту болезнь, мы постанавливаем исцеление и здоровье вам сейчас во имя Иисуса. Будьте исцелены. То, что вы делаете другому, Бог делает для вас. Это вторая фраза, что я ищу, что вы написали. То, что вы делаете другим, Бог делает вам. Бог возвращает вам. Вот так лучше. То, что вы делаете другому человеку, Бог обязательно вам возвращает это. Бог убедится в том, что вы получите такой же, как вы. То есть ничего, что вы делаете в этом мире, не проходит просто так. Оно возвращается к вам. Так что подумайте о своей жизни. Что больше всего вы делаете? Чем ваша жизнь наполнена? Что вы сеете в основном? Что вы даете людям в основном? Что от вас в основном выходит? Причем не только люди будут это возвращать вам. Сам Бог будет возвращать вам то, что вы даете другим людям. Если вы делаете людям добро, Бог сам убедится в том, что другие люди вернут вам добро. Если вы делаете не совсем хорошие вещи для людей, вы делаете, причиняете людям боли, то вам не надо даже искать. Бог убедится в том, что обязательно кто-то вам тоже нанесет боли и неприятности. Это закон. Вот поэтому Бог заранее, чтобы мы потом не жалелись, потом не обвиняли Бога, чтобы мы потом не себя не проклиняли, чтобы потом мы других не проклиняли. Бог говорит: слушай, давай я тебе подскажу, как лучше жить спокойно в этой жизни. Что не хочешь, чтобы другие делали тебе, как ты хочешь, чтобы другие с тобой поступали, так ты и поступай с другими. Не хочешь, чтобы так поступали с тобой, не поступай так. Почему? То, чего бы ты не делал другим, это мы думаем, что никто не видит, мы думаем, что никто не заметил, мы думаем, это я просто так делал, я пролез, или я проскочил. Ничего не проскачиваешь. Ничего не проскочил. Бог видит это. И даже если люди это не видят, то Бог видит, и Бог убедится, что ты получишь, что ты сделал другим людям.
Это понятно или непонятно? Или туго понятно? Галатам 6 глава. 7 по 10 стихи. Как я назвал эту проповедь? Неси добро другим. Почему? Потому что это самое лучшее. Будешь нести добро другим, значит будешь что получать? Не слышу. Не ами будешь получать. Что получишь, если будешь носить? Будешь делать добро и нести добро другим, будешь и получать добра, и даже не надо искать. Некоторые люди жалуются, а вот я всем, я такой добрый ко всем, я вот этому помогал, тому помогал, а вот у меня проблема, никто мне не помогает. Значит, ты недостаточно людям помогал. Потому что если ты действительно всем помогал, да, я согласен, слушайте, что тот, кому ты помогал, скорее всего и не будет благодарен. Скорее всего, тот и забудет как раз. Но то, что Бог убедится, чтобы другие и совсем в другом месте, и с другой стороны, тоже сделали тебе добро и помиловали тебе, это 100%. Человек, у кого проблема, у вас проблема в языке, на языке, у вас как бы разрыв какой-то на языке внутри, как будто или язва на языке. Положите руку на себя, Господь исцеляет вас, будьте исцелены во имя Иисуса. Пускай эта ситуация заживается и исцеляется сверхъестественным путем. Именем Иисуса Христа. Аминь. Окей, короче, проблема у нас часто в чем бывает? В том, что мы делаем добро кому-то и начинаем думать, что это человек уже наши должники, эти люди уже наши должники. Мы начинаем думать, что я же тебе помогал, значит, даже если ты мне уже не вернешь, то от тебя запомни. Не забудь, что тебе надо ко мне относиться хорошо теперь. Не забудь, что тебе надо теперь меня уважать, я же тебе помогал. Теперь вот ты должен мне услугу постоянно какие-то указывать. А как раз природа человека такого, что он не любит быть рабом. И раз он тебе не должен, ты сам помогал ему, он не хочет быть рабом, чтобы это его связал. Поэтому он себя отрывается однажды, когда от тебя уже ничего не нужно. И без следов вообще исчезает. Поэтому Бог и говорит, что не стоит никогда ни от кого ничего ожидать, хотя ты и делаешь им добро. Слушайте, если бы я ожидал от людей, я вам скажу одно, то тем людям, кому я больше всего помогал, и в кого я больше всего вложил себе время и усилия, именно их уже нету в церкви. Класс! Именно их уже я не вижу. Поэтому большая возможность огорчаться, если действительно на это смотреть, если на это надеяться. Поэтому не надо, вот ты делаешь этому добро, а Бог приведет совсем другого, чтобы тебя отблагодарить. Поэтому, когда мы даже делаем добро людям, не надо ожидать ничего. Не надо даже ожидать благодарность, не надо даже ожидать спасибо. Но мы знаем, что закон все равно существует. И какой это закон существует? Слушай, если что бы ты не делал людям, что ты несешь людям, то как ты поступаешь с людям, Бог убедится, и Бог заставит других с тобой тоже поступать. Бог заставит других, чтобы с тобой так же поступали, как ты поступал с кем-то. Допустим, кто-то здесь строит бизнес, обманул других здесь и стал состоятельным. Хорошо. И думал, теперь я начал разрастаться на международном уровне. И
начинает заниматься бизнесом с американцами или с немцами. Как раз немцы и американцы, он точно знает, что они как раз не обманывают. И именно он обманул зел, и американцы ему там, его там обманул. Он обманул, допустим, украинцев здесь или татаров здесь, а китайцы его поймали где-то там. То есть, что ты сеешь, то и поймешь, ты пожнешь рано или поздно. Вы слушаете меня или нет? Допустим, это вообще интересно. Я здесь, в Украине, служу Богу, да? Это мы только просто говорили сегодня с моим водителем. И мы видели свадьбу. Есть такие длинные машины, как на свадьбу делают, как лимузин, да? 9-литровые или 11-литровые такие. Не литровые, а метровые. Литровые тоже, да? Но вот такие длинные лимузины. И я ему говорю, слушай, вот такие лимузины, когда я приезжаю в некоторые места в Америку проповедовать, особенно в Америку, и меня встречают с аэропорта вот с такими лимузинами постоянно. Они думают, что это большой человек какой-то приезжает. Это смешно, правда? А я здесь, в Украине, в то же самое время выезжаю с Украины, стою, допустим, у таможенного. Таможенный начинает обзывать, как хочет. Смотри, куда ты приехал. Какой начинает. И это с одной стороны. А здесь я, не в Америке я живу, меня там нету особого. Я туда не вложу свою жизнь. Но здесь я вложу свою жизнь в людей. А благодарность вот оттуда получается. Вы понимаете, что я стараюсь говорить? Ты получаешь здесь пашешь, а там спасибо получаешь. Поэтому не надо ожидать ни от кого. Здесь те, которые должны были тебе сказать спасибо, не которые наоборот. Поэтому не ожидай ничего ни от кого. А то ты разочаруешься. Но знайте принципиально, что это закон такой работает. То, что это вернется тебе, 100%. Не сомневайся. Поэтому не надо делать зло. Неси людям добро. Тогда ты всегда можешь знать, что слушаешь, что бы не случилось. Я, допустим, не боюсь, потому что некоторые люди говорят, ради чего ты живешь? О, а я живу ради детей. Я должен поставить детей на ноги. Я даже за это не переживаю. Не боюсь, что я должен поставить детей на ноги. Потому что даже если я умру сейчас, я уже настолько сделал достаточно добра на земле, что мои дети уже не пропадут. Деби они не попали, всегда Бог будет да. И причем не ожидаю, что именно те, которые меня знают, будут давать им. Или те, кому я помогал в свое время, будут им помогать. Не надо. И не обязательно. Но то, что принципиально, это то, что я здесь делаю добро, Бог предусмотрит там для когда надо будет. Вы понимаете меня, да? Некоторые из нас, у нас дети даже неверующие. Некоторые из нас, мы служим в церкви. И мы не понимаем, что это не идет, не пропадает даром. Некоторые из нас, мы думаем, мой ребенок еще не спасся. Зачем я буду здесь тогда работать, кому-то чужому ребенку служить или чужим людям? Слушай, ты служи здесь чужим как раз, чтобы твой ребенок в миру, там, где он еще блуждается, ты спасаешь чужих детей, чтобы он мог спастись через чужих тоже детей, где-то там, где он блуждается. Вы понимаете меня, да? Потому что если вы будете подарить спасение чьим-то детям, то, что 100% Бог найдет способ, чтобы подарить это же спасение твоим детям, это 100%. Если вы здесь служите Богу и служите людям, чтобы люди познали Бога, чтобы они не попали в ад, чтобы они попали в Царство Небесное, в рай, то 100%, может быть, даже после твоей жизни, может быть, после даже твоей смерти, может быть, ты не увидишь это твоими глазами, но то, что 100% Бог убедится, чтобы твои поколения, твои потомки тоже спаслись. Это я помню, один человек мне рассказывал.
Есть один такой пастор в городе Львове, его зовут Майба. И он рассказывал, что он из Львовской области, там недалеко, и говорил, что в их село принесла Евангелие одна бабушка. И эта бабушка проповедовала всему селу, и почти все село покаялось. Но вот ее дети и ее родственники, ну ни в какую. Она дожила до 100 лет, и они все стали коммунистами, комсомолками и так далее. Никто из них, и она так и умерла. Но, как специально, он мне потом рассказывает, что тут 40 годов она проповедует. 40 годах, 30 годах, во время войны, 50-е, 60-е, все это время она ждала, мои же дети спасутся. Вся село уже служит Богу благодаря ей, а мои, его, как она огорчалась из-за этого. Но она всегда говорила, что я молилась за ней, я всегда знаю, что все равно, Бог что-то сделает. И что вы думаете, как только что она умерла, он мне начал рассказывать, что слушай, Божьи пути вообще никто не может никогда не исповедать, как мы говорим, Божьи. Неисследимый, нет? Неисповедимый, так и есть, да? Вот Божьи пути неисповедимы. То есть, ты не можешь предвидеть, что вот именно так Бог будет делать свою работу. Неисповедимы Божьи пути. Что случилось? Когда она умерла, тут Бог приводит в Киев пастора Сандей и пастора Генри. И мы начинаем здесь наше движение, да? Африканцы. Она даже африканцев, наверное, никогда и в жизни не видела. Она умерла. И за 3 года наше служение здесь, половину покаялась в нашей церкви, половину покаялась в пастора Генри в церкви. И все, у нее 9 детей, там внуки до 40. И все, они все, весь род, как за 3 года покаялись. Но бабушка уже умерла, потому что она принесла спасение другим семьям, другим детям. И Бог не оставил ее в обиду. Даже если вы не видите порой и зачастую то, что Бог творит, и то, что Бог совершает, знаете, что закон все равно будет работать. А закон гласит так: то, что ты носишь другим, то, что ты делаешь другим, Бог тебе это возвращает моментально. Бог заставляет других поступать с тобой, как ты поступаешь с другим. Кто-то меня понимает или не понимает? Галатам, 6 глава. Галатам, 6 глава, 7 по 10 стихи. Не обманывайтесь. Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и что? То есть, что такое посеет человек? Здесь используются слова аграрии, то есть земледелие. Но на самом деле, каждый из нас, даже если вы не аграрий или вы не земледелец, каждый из нас что-то сеет. Наша жизнь, наш образ жизни, то, что мы делаем каждый день, это своего рода посев. Мы сеем что-то каждый день. Своими словами мы что-то сеем. Своими поступками мы что-то сеем. Своими отношениями мы что-то сеем. Каждый из нас, каждый день сеем что-то. Каждый шаг, который мы делаем по жизни, что-то сеем. И Бог говорит, точно как каждый сеет, точно так же каждый и пожнет. То есть не надо специально идти в огород, чтобы посеять, прежде чем ожидать какой-то посев. То есть урожай. Не надо даже идти специально что-то делать, чтобы потом
специально давай что-то дарить, специально что-то делать, постараться делать с добро, ну, суетиться, чтобы что-то специально. Не надо ничего специально делать. Ты без этого все равно сеешь что-то. Вот точно как ты ну, сеешь автоматически своей жизнью и твоим образом жизни, точно так же будешь пожинать автоматически, даже когда ты не ждешь. И во время, и не во время. Особенно не во время, сейчас бывает. Все, когда мы, то, что мы сели, именно тогда, когда мы не ждали и не ожидаем, зачастую именно тогда тебе начинают возвращаться какие-то дивиденды, урожаи. И иногда очень приятно, потому что ты делал добро, и там, где ты не ожидал, ты начинаешь получать. Это так приятно. Но иногда наоборот. Тебя так подводит и подсекает. Иногда так больно, тогда, когда ты больше вообще не ожидаешь, меньше всего ожидаешь. Но вот закон работаешь. Мы в своей жизни постоянно сеем. Поэтому давайте поразмышляем и последуем за собой, за своей жизнью с вами, за своим образом жизни. Давайте исследуем и посмотрим за собой, что на самом деле я сею. Каждым поступком, каждым шагом по жизни. Что я сею? И что мне ожидает пожинать. Поэтому я назвал эту проповедь как «Носите добро». Пускай это будет ваша жизненная лозунг, ваш жизненный лозунг. Что просто я здесь на земле, чтобы нести добро. Я здесь на земле, чтобы распространять жизнь. Я здесь на земле, чтобы дарить добро, чтобы дарить радость, чтобы дарить вдохновение, чтобы дарить жизнь, чтобы дарить веселье, чтобы дарить радость, чтобы делать людям. Вот у меня, допустим, аллергия какая-то у меня существует постоянно. Не могу где-то находиться, чтобы кому-то было плохо или кто-то был несчастлив. Но я готов жизнь отдать, чтобы человеку, кого я люблю, или кому я не равнодушен, если что-то не получается, страдает или что, не могу, я сделаю все, чтобы... короче, принцип такой, никто вокруг меня не должен быть грустным или несчастливым. Принцип. Сделаю все, чтобы стать счастливым, чтобы с каждым стало хорошо. Пускай это будет ваш принцип. Что каждый день, где бы я ни был, все, всем должно быть хорошо. То все должны улыбаться, или смеяться, или веселиться. Всем должно быть где-то хотя бы чуть-чуть лучше, чем как ко мне попал. Нужно вот так настроиться и все. Если вы будете носить и нести вот такую полноту добра, причем всем, причем всякое время, вот поэтому вы не можете быть грустным также. И вы также, вас нельзя тоже оставить, но вы не можете быть таких, растерянности по жизни или в такой скучно. Кто-то говорит, что скучно или депрессия. Что такое депрессия? Не знаю, первый раз слышу. Я вообще не верю, что верующие должны страдать от таких вещей. Мы слишком заняты, даруя жизнь, чем чтобы мы сами были под депрессией. Нет, мы слишком даруем радость. Нет, когда мы слишком даруем веселье, что прет, прет. Что посеет человек, то и пожнет. Не обманывайтесь. То есть, почему эта фраза «не обманывайтесь, друзья»? Потому что, закон, все. 1 + 1 всегда 2. Никогда не может быть 3. 2 + 2 всегда 4. Никогда не может быть 5. Поэтому он говорит, не обманывайтесь. А вы знаете, как люди думают, перехитрую. Я как раз доскочусь. Я как раз
Ну, я умею, мне везет. Ну, мне везет, ну, молодец. Пока везет. Однажды нарвешься на это дело. Однажды нарвешься. Это то же самое, как одна девушка у нас здесь в церкви говорит, я служу Богу, хожу в церковь, мне уже 25 лет, и у меня нету ни одного парня еще не было. А мои подруги гуляют, Библия говорит, что, пастор говорит, что блуд это плохо, такие рассказывают. Это, наверное, только чтобы напугать, чтобы просто меня, просто ничего не будет. Я же знаю своих друзей, которые тоже гуляют, ничего же с ними не бывает. Я тоже погуляю. Как только что она поспала, первый раз заработала спид. Она говорит, но презерватив были, все равно заработала. Презерватив не помогло. А товарищи или друзья ее, которые всю жизнь, она не знает, что они тоже пожинают. Только не видно. Но, короче, не стоит. Что сей человек, то пожнет. Закон не работает. Он говорит, не обманывайтесь. Это значит, даже если ты не видишь последствия, все равно последствия есть. Но не обманывайтесь. Что человек сеет, тот и пожинает. Он что-то пожинает. Он, как в настоящее время, пожинает. Как? Жнет. Жнет. Он жнет. Да? Он жнет. Пожинает или жнет? В настоящее время. Жнет. Мы все жнем что-то. Мы жнем постоянно. Каждый раз. Да. Что человек сеет, то и жнет. То есть вы думаете, а я не вижу, у них все весело, грешники все процветают, у них один джип меняет другой, один Мерседес меняет другой. Это ты так думаешь. Это ты так думаешь. Попроси те, которые с ними близки. Проклятие за проклятиями. Один человек, он жил в очень престижном районе. И он постоянно думал, почему он так много работает, верующий. И он проповедует всем этим звездам, актрисам, певцам, которые живут в его районе. А они вообще им некогда, они просто смеются над ним. Он говорит, у них все получается, а у меня, не знаю, Короче, однажды он решил сделать, на Christmas, как это, Рождество. Решил сделать такую вечеринку маленькую и пригласить своих соседей. Он знает, что к нему не придут, поэтому он говорит, я сам. Он, наготовил разные вещи и повез эти все вещи к ним домой. И другие люди пришли к самому главному, который самый процветающий, как бы. И они пришли к нему, и они накрыли стол, они начали говорить, и он засвидетельствовали, они начали говорить. И когда они услышали, как Бог исцелил его ребенка, как Бог начал, они начали рассказывать, а Бог твой может помочь нам? Оказывается, что каждый из этих семей, которые он завидовал, такие страшные проклятия лежало. Допустим, один говорит, у меня папа умер от рака, дядя умер от рака, брат умер от рака, все члены его семьи, даже в настоящее время, и он, оказывается, у него рак, и дети его у него рак, и никто не знал. Другой говорит, его дочка, психиатрически больнице лежит. И говорит, в нашем роду все лежат, кто-то в семье обязательно лежит в психиатрическую болезнь. Другая семья говорит, чтобы они не делали, вроде бы у них получается все. А вот семья, он же четвертая жена, короче, у него уже не получается.
А он говорит, боже мой, с чего же тогда я завидовал? Проклятие может быть не видно вам, потому что они живут в грехе. Любой человек, кто живет в грехе, все равно жнет что-то. Может быть, тебе не видно физическими глазами, но все жнут, что человек сеет, он жнет. Не обманывайтесь. Почему это слово говорит не обманывайтесь? Это потому что может иногда обманчиво все это. Но то критерий, как мы оцениваем, иногда это обманчиво. Но не обманывайтесь, все равно происходит что-то. Понимаете меня, нет? Все равно что-то происходит. Так что не обманывайтесь, давайте будем нести добро. Будем нести добро. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что сеет человек, что посеет человек, то же пожнет. Сеющий в плоть свою, от плоти пожнет тление. Тление, то есть разрушение получит. Человек сеет в плоть, он пожнет разрушение. А сеющий в дух, от духа пожнет жизнь вечную. Допустим, некоторые мне говорят постоянно, а пастор, мне некогда. Даже ходить на служение тебе некогда. А я занят. Ну, красавец. А чем ты занят? О, работа туда, даже в воскресенье, субботу. Ну, субботу, ну, это, ну, каждый понедельник, это самое, у меня дополнительная работа, у меня то. Ну, красавец, ну, молодец, умник, умница. То сеет в плоть, тот от плоти пожнет. А что такое плоть? Плоть не наследует ничего. Если вся своя жизнь ты только в плоть сеял, у тебя нет наследства, дорогой. Плоть не наследует ничего. Заметьте это и повторите, или, я не знаю, или запишите, что хотите делайте. Плоть, чтобы вы знали, кто сеет плоть, он в минусе, банкрот, катастрофа. Потому что плоть ничего не наследует. Допустим, я всю жизнь поработал на заводе, Арсенал или какой-нибудь. Хорошо, что ты получил? Старость, разрушенные кости, перебитые мышцы и все. И вы скажете, что а я построил какие-то танки. Где они? Плоть ничего не наследует. А я? Пускай я тоже стану старым, буду тоже переломанный кост, переломанный мышцы, все бы старые. Но какая разница? Жизнь вечную, не только для себя, но жизнь вечную для тысячи и сотни и миллионов, которые я заведу с собой на небо. Сеющий в дух, от духа пожнет. Аллилуйя. Кто-то говорит, а я работаю, молодец. Что ты построил? Посмотрел у меня в завод, посмотрел у меня 9-этажный, посмотрел у меня 15-этажный, посмотрел у меня самолет. Молодец! Но плоть не наследует ничего. Когда ты умрешь, ты не возьмешь это самолет с собой. 9-этажный останется здесь и разрушится через 20 лет или через 100 лет, все равно снесут. И кто-то другой что-то построит. Или завод, все равно снесут тоже через какое-то время. Плоть ничего не наследует. Потому что когда ты пойдешь туда, голый ты пришел сюда, голый туда пойдешь, и только духовно ты можешь туда связать с собой. Плоть не наследует ничего. Вы понимаете меня или нет? И тратить всю свою жизнь, чтобы вкладывать только в плоть, потом все исчезло. А в конце концов, вы это знаете, что все потом, что в этом мире потом будет огнем, как это, сожжено. Все, абсолютно. Плоть не наследует ничего. Ты ничего, ты значит, ну, ты пропал.
Поэтому если человек мудрый, он находит что-то духовное, где он может себя сейчас себе вкладывать. Потому что все то, что ты вкладываешь для Бога, это спасает людей, душу. Когда я, допустим, умру, вы знаете мое наследство? Не зарплата. Мы здесь построим, конечно, церковь. Будет красиво, но мы его не возьмем с собой. Но вы знаете, что мы возьмем с собой? Люди и души, которые в этой церкви познакомились, встретились с живым Богом. Потому что мы сеяли в дух. Кто-то говорит, а я не могу десятину давать. А почему? А мне надо на каникулы поехать. В Крым поехать отдохнуть, или в Таиланд поехать. Молодец. Что ты делаешь? И дальше, ты взял эти деньги, поехал в Крым, заплатил эти деньги, которые ты должен Богу дал менеджеру банка, гостиницы, и полежал пару дней, и вернулся. Ты кому-то на кого-то работать, ты говоришь, я отдохнул, вернулся. А где остались весь твой труд? Весь твой труд остался вплоть куда-то. А что он потом с ним будет делать, ты не знаешь. И вместо того, чтобы хотя бы сейчас этого принести, там, где ты точно знаешь, что тут не то, что на небо только пойдет, но это человек, но что душу спасется. Но ты знаешь, что благодаря этим деньгам, чьи-то слезы прекратится, перестанет течь. Чья-то семья спасется. Примирение придет в какой-то дом, потому что они услышат живое Слово Божие. Кто-то исцелится от рака, потому что ты дал деньги, это, и благодаря твоим деньгам кто-то сделали рекламу, и кто-то пришел. Или кто-то сняли зал, и кто-то мог сидеть и слушать Слово Божие. Или кто-то вообще эти деньги пойдет в другой город, или в другую страну, из евангелизации, или пастора какой-то задержа. Ты сеешь в дух. Поэтому написано, не обманывайтесь, то сеять в дух, от духа обязательно почнет. Ты не можешь сеять Бога и быть проигрышем. Ты не можешь дать Богу и быть проигрышем. Ты не можешь трудиться на Бога и быть проигрышем. Ты не можешь что-то делать в духе и не почнет. То сеять в дух, почнет от духа. Аллилуйя. Это мы не жалеем себя на Бога. Мы его любим. И мы не только его любим, но мы видим результаты. Мы видим счастливые лица. Мы видим радостные семьи. Мы видим молодежь, которые спасаются от всякой гадости. Аллилуйя. Мы видим людей, которые получают перспективы в жизни и направление в жизни, которые начинают понимать радостью жить, которые начинают созидать конкретно, насаждать и сосаждать жизнь. И больше того, друзья, когда я приду на небо, я вам скажу, со мной будет толпа людей. Иисус и Бог будет гордиться, что Он меня создал. Почему? Потому что я туда не приду голым. Не приду голым туда. Обязательно, хотя бы сотнями какими-то тысячами появлюсь туда. Миллионами. Что я делаю на земле? Я использовал все время мое на земле, чтобы сеять дух. Поэтому у меня надежда есть. Потому что я обязательно почну от духа. О, чего стоит жить. О, ради чего стоит жить. А кто-то говорит, а я живу для детей. Что толку, что ты нарожал детей, которые все равно не служили Богу. Все равно и пойду в ад. Не только жалеть надо, плакать надо, если кто-то из наших детей пойду в ад. Лучше его не родить, чем его рожать для ада. Не дай Бог. Что толку? Поэтому сеять плод не пользует ничего. Вы помните? Плод не пользует ничего. Это вы думаете, что есть польза с плоти. А Библия говорит, Бог говорит, не обманывайтесь, не пользует ничего. Помните все, что мы с вами делали в плоти вчера? Уже прошло, уже даже забило, уже другой плод какой-то.
проявляться. Потому что это уже не поздно, уже ничего. Не поздно, уже все прошло. 5 минут наслаждения попил, отрезвил, уже все. Надо опять другой попить. Плод не позволит ничего. Но все, что ты делаешь в дух, оно зафиксируется навечно. Потрясающе. Поэтому несите людям добро. Пускай это будет ваша жизненная такая программа. Пускай это будет ваша жизненная позиция. Что я носитель жизни. Я носитель позитива. Я носитель добра. Я носитель энергии. Я носитель вообще веселья и жизни во всем окружающем меня. Потому что ты пожнешь его. Все, что мы делаем другим, Бог уверяется, что они все возвращались нам. Они все возвращались нам. Бог убеждается, уверяется в том, что обязательно Он сам убедится в том, что мы получим это обратно. Это страшный ужас, если ты делаешь что-то неправильно. Но если ты делаешь добро, это момент веселья и радости. Аминь. Давайте посмотрим Евреям 11:6. Евреям 11:6. А без веры угодить Богу невозможно. Ибо надобно, слушайте внимательно теперь, ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Итак, здесь мы знаем, что Бог без веры Его нельзя угодить, поэтому надо по вере поступать. Ты еще не видишь результат, ты еще даже не видишь, не пахнет даже результат. Делай все равно добро. Почему? Потому что в конце этой фразы написано, потому что те, которые вот так поступают, которые искренне ищут его, поверь, даже когда нету перспективы, даже нет, что будет что-то выходить с этого. Он искренне ищущим его, что он делает? Воздает. Я не слышу. Я не слышу. Не слышу. И даже если по твоим просчетам ничего не должно было выйти, Бог все равно что делает? Даже когда эти люди кому-то делали добро, тебя подвели и обманули и исчезли вообще без следа. А Бог что он все равно сделает? Что он все равно делает? Все равно воздает. Даже когда кому-то помог, оказался неблагодарным, и тебя оскорбил, и тебя унизил, что Бог все равно делает? Он все равно воздает. Поэтому я вообще не беспокоюсь. Сделай какой-то, ну молодец. Но есть кто в курсе. Он по-любому написано. Он есть тот Бог, это его характер, это его натура, это его принцип, это его жизнь. Он все равно, если ты это сделал, искренне, по правде, по вере, ты даже ничего, ты просто делал то, что он это воздает и воздаст. Ну, 100%. Разве это не класс? Вот такому Богу мы и служим. Но я говорю, разве это не здорово, а? Вот такому Богу мы и служим. Я поэтому могу всегда на него полагаться. Кто-то говорит, чего ты так поступаешь? А чего не было? Ну, бесследно. Но он в курсе. И когда надо будет, он воздаст. Но теперь, вы видите, какое у нас влияние? Да, я говорю сегодня, у нас 35 или сколько служений, каждое воскресенье в этом Киеве.
Но я вам скажу другое, которое, может, многие не знали. Вы поверьте мне, если я теперь вам скажу, что мои первые 4 года здесь, в Союзе, здесь, в Советском Союзе, ни одна душа не покаялась. Ну, есть иностранцы каялись, но вот русские, украинцы, русские, белорусы, ни один человек не показал. Первые 4 года. Надо было ожидать, надо было верить, надо было полагаться на Бога, надо было, я не знаю, что надо было цепляться, что он все равно верит, я не знаю. Первый год никакого плода. Надо все равно цепляться, надо настолько верить, что он все равно воздает. Он же сказал, что воздает, ну, значит, где-то вот здесь, наверное. Второй год прошел, ну, глухо, ну, ни одна душа, ну, вообще ни один человек. А что теперь делать? Паковать свои вещи, наверное, и без концов, да? Но ну же написано, что он воздает. Ну, же он молюсь, пошусь, что делаешь? Ну, безрезультатно еще. А написано, ну, ты это делаешь? По вере, молишься, постишься, ищешь Бога. Он говорит, что он воздает. Неужели? А чего не дает? Ничего не. Значит, веришь, значит, верь. Значит, раньше будем цепляться дальше. Ты цепляешься. И вы теперь, видите, мы не знаем теперь, что с людьми делать. На 1000 человек, как минимум, каждый месяц приходит к Богу. Наша проблема, как их охватить все теперь? То ни одной души, то теперь 1000 месяцев. То ни одной души в месяц. Вообще, за год, за 2, за 3, за 4. Ни одной души, вообще ни одной. А тут теперь 1000 душ каждый месяц только. Каждый год 10 000 душ. Он воздает. Делай добро. Делай добро по-любому. Делай добро по-любому. Делай добро все время по-любому. Делай добро все равно. Есть тот, кто воздает. Есть тот, кто воздает. Все равно он воздает. Скажите, он есть воздаятель мой. Он единственный мой воздаятель. От него только буду ждать награду. Скажите, от него только буду ждать награду. Не от людей, не от человека. Не важно, насколько это протянется. Не важно, сколько я сколько жду, сколько имею, сколько не имею. Я все равно на него буду полагаться. Потому что он мой воздаятель. И я от него воздаяние жду. Только от него воздаяние жду. А я буду продолжать делать благо Богу, Царству Божьему и каждому человеку. Буду делать благо. Буду продолжать сеять себя. И все, что он мне доверил. И я от него буду ждать. И он меня не подведет. Рано или поздно. Разве это не класс? Это я помню, как я ждал. Я покаялся 19 лет. Знаете, когда тебе 19 лет, у тебя горячая кровь. А до того я гулял по дискотекам с женщинами. Страшно. И тут я покаялся, и я понял, что это грех. И я заключил с Богом завет. Все, завязаю с этим делом. Больше не буду. И завязался. А ребята смеются, говорят, а Сонday мы тебя знаем. Все. Ты сорвешься через пару месяцев. То, что через полгода не выживешь, это 100% говорят. А Бог вот цеплялся за Бога. И я думаю, теперь год прошел, а я уже начал молиться за жену. 2 года прошли, 3 года, это глухо, как будто вообще Бог стал глухой и немой.
Как будто на зло тебе Бог специально закрылся, и все куда-то. Молишься 5 лет, а молодой человек же, тебе было 19 лет. А это кипит кровь, когда тебе 19 лет, 20 лет, 22 года. Именно самый активный сейчас в жизни. И ты думаешь, Бог сейчас даст жену? Не дает еще. Ну, 21 год, 22, 23, 24, 25, ну, глухо. Ну, молодец, нарвал. Начинает думать, что ну, нарвался на какой-то. Может быть, самому уже это самое решить, это не la без него вообще-то. По-быстрому. Но по-быстрому нельзя. Надо всегда вспоминать это дело. Слушай, пускай даже до 40 лет не будет ничего, но до 50. Но вот, и то, что я буду ждать, я не буду опережать Бога, я не буду самому себя что-то устраивать, то, что я до конца буду ждать Его, и надеюсь, даже если Он посчитает, что мне не нужно, пускай будет, значит, так лучше для меня. То, что Он воздает, значит, это Его способ, значит, Он мне что-то лучше дает, или что-то лучше приготовит, я не знаю. Но то, что Он знает, то, что надо, когда надо, и то, что вообще мне будет вредно. Это 100%. И когда Бог дал мне жену, слушайте, я думаю, что то, что у меня сейчас есть, все, что у меня сейчас есть, это, наверное, благодаря тому, что я удачно женился. Бог, оказывается, что Он подбирает все это время. И Он подобрал именно то, что нужно, чтобы, не дай Бог, потому что я сейчас просто больше знаю и начинаю видеть, что очень много служителей, которые у них проблемы служения в жизни, неустройства, именно из-за того, что вот где-то не дождались, где-то не на того попались, где-то не с тем сочетался. И вся жизнь была несчастна. Если я думал, что 8 лет я ждал, до 27 лет, 19 лет, я уже старик стану. Оказывается, что это 8 лет, это вообще ноль. В сравнении с моими друзьями теперь, которые вообще всю жизнь уже на себя порешили по-быстрому, да? Подохватили, кого они хотели, и теперь молодцы, ребята. И теперь всю жизнь, не 10 лет, не 20, не 30, теперь всю жизнь плачут, мучаются, жалеют, нету жизни, нету наслаждения, нету радости, нету веселья. То раньше, у меня не получилось, но все равно мог жить, наслаждаться, веселиться, жить своей жизнью, все класс. Только дьявол тебя мучает, только головой, только мыслями. Если ты перекроешь это все, и будешь просто наслаждаться тоже, как ты есть, ты поймешь, что вообще так, как ты есть, самое лучшее вообще в данный момент. Бог тебе дает остаться, как ты есть в данный момент, потому что в данный момент это самое твое лучшее состояние. Поэтому научись наслаждаться этим состоянием. Не перекручивай себя, не мучь себе голову, короче, ребята. Потому что твое страдание от того, что ты себя мучишь голову. Но если ты поймешь, что если Бог не оставляет это состояние на сегодняшний день, значит, это самое наилучшее, оптимальное состояние. Так и значит, я буду гулять себе, наслаждаться, буду жить на всю дорогу. То если вот ты так для Бога имеешь в виду, если ты так думаешь, то у тебя нет никакого сожаления, потому что ты понимаешь, что Он в курсе, и Он тебе дает самое лучшее на данный момент. Вы понимаете меня или нет? Деяния апостолов, 20 глава, 35 стих. Вы все это знаете? Во всем показал я вам, что так трудясь, надобно поддерживать слабых и памятовать слова Господа Иисуса. Ибо Он сам сказал: блаженнее давать, нежели принимать. Не слышу.
Не слышу. Знаете, почему это так? Потому что когда ты даешь, Бог уверяет. И Бог убедится в том, что тебе кто-то все равно даст. Значит, когда ты даешь, это на самом деле инвестиция. Будет прибыль. И будет отдача. Но когда ты принимаешь, ты сейчас имеешь то, что ты имеешь. Ты будешь его кушать. Но нет будущей перспективы, что будет что-то потом приложено. Непонятно вам? Давать намного блаженнее, потому что ты посеял. Значит, во время твоей нужды, во время твоей беды, во время твоего кризиса, ты уже знаешь, что Бог тебя не оставит. Но когда тебе только дают и дали только сейчас, хорошо, тебе сейчас дали, вот. А на завтра нет гарантии, что у тебя что-то, ты не посеял, что что-то будет во время твоей нужды. Ты голый, ты не безопасен, ты не застрахован, ты не имеешь на что полагаться потом. У тебя нет веры ожидать что-то, нет веры что-то ожидать. Поэтому всегда нужно пересеять, чем ты получил. Потому что если я посеял, допустим, вчера, и сегодня мне уже дали, я знаю, что за то, что я сеял, я уже получил. Значит, на завтра мне уже нечего ожидать. Поэтому надо всегда больше сеять, надо всегда пережать, больше всегда сеять, больше, чтобы у тебя могла быть перспектива, чтобы ты всегда мог быть уверен, что я всегда буду иметь урожай, потому что я всегда больше сею, чем я получаю. Поэтому блажение, Иисус сам говорил, сеять, давать, нежели принимать. Потому что ты принял, уже все, нету перспективы, нету будущего, что уже буду тебя давать. Но когда ты всегда сеешь, ты всегда знаешь, что всегда будут. Поэтому даже когда ты сеешь, год, 2, 3, как я, 4 года, и ничего не было обратно, то все равно сей дальше от 10 лет, от 15 лет, продолжай сеять, потому что как откроется небо, как потечет, это как у меня сейчас. Я 4 года сею в Евангелии. Никто, ни одна душа. Теперь как открылось небо, потому что я накоплял это. Знаете, как дождь, принцип дождя. Дождь приходит на землю никогда не потому, что Бог лицеприятен или нет, а от результата зависимости от того, сколько дыма от земли, или как называется, испарение, пар, да. Сколько пар собирается в воздухе из земли. То есть то, что идет с земли, накопляется там. И когда достаточное количество уже накопилось, тогда дождь проливается в небо. Вот, поэтому сей, пускай накопляется. Однажды переполнится, и твоя земля наполнится Божьим благословением. Кто-нибудь слушает меня или нет? Поэтому кто-то говорит, а я сею 2 года, никто не получил, ничего не получал. Я сею 3 года, не получал ничего. Я сею 5 лет, ничего не получал. Поэтому это значит, ты наполняешь, ты переполняешь небо. Это значит, как польется. Как польется, ты уже все. Не будешь знать, куда девать благословение. Это как мы, 4 года сею, ничего не было. И тут как льется уже 10 лет. Никуда не могу себе